Продолжаем нашу работу, и сейчас мы будем делать перфорацию. Перфорацию по контуру шариков, по контуру ниточек, на которых держатся шарики, по орнаменту. Для перфорации нам нужен коврик. Работа у нас лежит лицевой стороной наверх. Я буду делать перфорацию инструментом 2 иглы. Вы можете делать обыкновенной иглой. Расстояние от контура примерно 0,5 мм. Вместо коврика, если у вас нет профессионального, можно использовать фоамиран толстый, примерно в 2 слоя. И делаем перфорацию. По всему контуру проходим иглой, оставляем только, вот середина, где завитки у нас есть, остальное все мы проходим.